от трех Honda N-Wagon. Казалось бы, одно название и даже один цвет, но по факту имеем совершенно три разных автомобиля. Сегодня у нас представлены три автомобиля. И первый это автомобиль в кузове GH2, это 4 ВД на турбине. Машина привезена для нашего клиента и только вчера поставлена на номера. Вторая машина в кузове GH1, это передний привод атмосферник. И третья машина в кузове GH1 комплектации Custom, передний привод на турбине в эксклюзивном исполнении от тюнинг-ателье Mugen. А теперь давайте посмотрим, чем же отличаются данные автомобили. Конечно же, начнем мы с внешности. У машин совершенно разные фары. Сзади отличия по бамперам, по фарам, и на кастоме появляется спойлер. Салон авто выполнен в светлых тонах. Обшивка сидений выполнена из специальной ткани с пропиткой Allerclean. Имеем полумультируль, подогрев сидений, USB-выходы, удобный столик с подстаканниками, магнитола с камерой заднего вида. Салон Honda N-Wagon Custom выполнен в черно-бордовой цветовой гамме. В данном авто полный мультируль с круиз-контролем. Также во всех авто присутствует ионизатор воздуха. А теперь посмотрим, что же добавил ателье Mugen во внешность Honda N-Wagon Custom. И здесь мы видим, Mugen добавил много хрома, шильдиков по кузову, изменены противотуманные фары. Машина пришла на 15 дисках, много подсветки как по салону, так и по внешним элементам кузова. В круг на машину добавлены обвесы, также добавлены накладки на тормоза. По задней части все значки заменены на золотые, на бампер добавлен хром. Также красуется двойная выхлопная труба. Ну и, конечно же, фирменная лейба от Mugen. Салон Honda N-Wagon от Mugen выполнен в черных цветах. Панель выполнена под рояльный лак с добавлением хромированных элементов. Это кнопка, воздуховоды. На руле фирменная оплетка и присутствуют подрулевые лепестки, которые имитируют вождение с ручной коробкой передач. Система СТБА помогает избежать либо смягчить столкновение с впереди идущими автомобилями. Отдельно хочется отметить доработку от тюнинг-ателье Mugen, а именно фирменные чехлы и ковры, накладки на педали. Многие люди озадачены вопросами вместительности данных авто, их клиренсом, да и вообще, едут ли они. Давайте разбираться. По поводу вместительности. Как видите сами, места в машине предостаточно. Что касается багажника, пакеты из супермаркета без проблем можно перевезти. Ну а если нужно перевезти что-то крупное, например, большую стиральную машину, килограмм так на 6, со сложным вторым рядом даже 2 войдут. Теперь по поводу клиренса. На полноприводном N-Wagon видим все 16 см. У Honda N-Wagon Custom 2 ВД 15 см. На Honda N-Wagon Custom Mugen почти 17 см. На аукционах довольно часто встречаются автомобили с пробегами 150 тысяч километров и выше. Поэтому, если вы хотите, чтобы ваша машина долго вас радовала, нужно соблюдать определенные правила в ее обслуживании. А именно, замена каждые 5000 километров масла, масляного фильтра. Если у вас турбовая версия, обязательная замена воздушного фильтра. Что касается расхода бензина на Honda N-Wagon, то в среднем это составляет от 4,5 до 6 литров в зависимости от сезона, от полного либо переднего привода, от наличия либо отсутствия турбины, ну и, конечно же, от манеры езды. Сейчас снимем разгон до 100 на Honda N-Wagon Custom от Mugen и посмотрим результат.